сейчас но в чем еще его преимущество вот он такой маленький весит он 10 килограмм ну, я поднимаюсь килограмм. весит он 10 килограмм то что мы этот аппарат можем брать а мы его и будем брать на наш самолет Вита. данный аппарат мы сейчас ну тоже обеспечены благодаря нашему украинскому народу мы обеспечены всем начиная от дыхательной аппаратуры и заканчивая вот этими пододеяльниками и простынями. Вот. Да, значит, ну, я правду Значит, этим аппаратом мы можем оказывать помощь, э, ну искусственную вентиляцию легких и проводить анестезиологическое обеспечение как э, на земле, так и на воздухе. Спасибо. Видимо, если... Ну, у нас в Сампаде по каким-то были инструкции, да, описания. Да, Я знаю, что требует четыре таких, да. Э, Кто-то, мы